Здравствуйте, зрители и подписчики моего канала. Мы с вами стоим на Царицынской плотине. Вот так вот переходит с верхнего пруда Царицынского в средний пруд водичка. Видите, как изо льда, из-под льда течет, так круглый год течет вода. Наверное, здесь шлюзы открывают, закрывают. Я точно не знаю всех этих технологий. Вот так мы проходим по этой плотине. А здесь средний пруд. Водичка вот так вот поступает. Вот течет. Все как плавненько. И раздолье уткам там. Не замерзает. Ну, где-то замерзает, где-то не замерзает. Но уточек очень много в этом водоеме. Интересно смотреть, как бурлит вода. Вот вообще вода, огонь завораживает, да? Вот смотрел бы и смотрел бы. Сегодня 17 марта. Какие сегодня праздники? Очень интересный праздник. День встречи ветра с Южного полюса. День подводной лодки. День говяжьей солонины с капустой. Праздник шепота. Знаешь, шептать надо. Именины отмечают Яков, Павел, Егор, Даниил, Григорий, Георгий, Вячеслав, Василий, Александр, Акакий, Юлиана и Ульяна. Еще сегодня День Святого Патрика, а по народному календарю Герасим Грачевник, День бокса, Муай-Тай, Таиланд. В этот день чтят грачей. Для них ставят во дворах скворечники. Издавна этих птиц считают оберегом от нечистой силы. Женщины выпекают печенье в виде грачей и угощают им детей. Молодые девушки гадают на суженого. Если первой на улице встретится женщина, то в этом году суждено сыграть свадьбу. По народным традициям, рожденные в этот день люди будут наделены трудолюбием. Всего хорошего! Подписывайтесь, пожалуйста!